Конничева, Эриза дес. Сможешь ли ты выучить японский язык в языковой школе? И если ты надеешься, что ты придешь в японскую языковую школу и уж тут-то тебя обязательно всего научат, то, скорее всего, нет. И чтобы объяснить, почему я считаю, что японская языковая школа не научит тебя японскому языку, давайте представим типичный день ученика японской языковой школы. How many times have I told you how I'm feeling inside? Итак, начало учебного года. У тебя уже прошла первая организационная встреча, на которой ты написал свой первый тест по японскому языку, просто чтобы показать свои знания. А знаний, как оказалось, у тебя недостаточно. Нет, ну азбуку-то ты точно читать умеешь, да? Но понять, что там говорил тебе преподаватель во время этого небольшого мини-теста, ты так и не смог. Максимум назвал свое имя. А это значит, что тебя отправляют в группу для новичков, для людей, которые только-только начинают изучать японский язык. И ты думаешь, ну и ладно, тебя же все равно здесь всему научат, да? И в зависимости от твоего везения ты можешь попасть либо в утренний класс, если ты того хочешь, либо в вечерний класс. Иногда не если ты того хочешь, распределение может быть условно не добровольным, а вот где место оказалось, туда тебя и отправили. Но, допустим, ты счастливчик и попал именно в утренний класс. Эти ребята начинают заниматься с 8 часов утра, но зато к 2 часам дня они уже свободны. А это значит что? Что ты можешь идти на свою японскую подработку. И здесь мы сталкиваемся с первой причиной, по которой, вероятнее всего, у тебя не получится выучить японский язык. Это нехватка финансов. Если ты рассчитываешь на то, что, переехав в Японию, ты сможешь именно внутри уже Японии зарабатывать себе на жизнь с помощью подработок, ты также должен учитывать то, что подработка будет съедать все твое время. Как правило, большинство из студентов, которые приезжают в Японию в языковые школы, не имеют таких огромных финансовых залежей для того, чтобы не работать, и они вынуждены искать себе те или иные подработки и использовать все свои ресурсы для того, чтобы зарабатывать деньги, а не учиться. В лучшем случае твоя семья хоть как-то способна тебе помочь финансово, и, допустим, они помогают тебе с арендой жилья. Но все остальные деньги на питание, на оплату чего-то, тех же самых тетрадей, учебников и так далее, тебе приходится искать самостоятельно. А если ты еще планируешь дальше в Японии продолжать учиться, например, в колледже или в университете, то тебе уж точно нужны мани. И для этих денег, которые ты, судя по всему, запланировал, заработать уже в Японии, тебе придется очень-очень много работать. Ну ладно. Допустим, ты очень прилежный студент, и да, ты тратишь все свои ресурсы на то, чтобы подрабатывать после уроков, но можно же прямо на занятиях учиться, правильно? Сразу все запоминать, делать конспекты, быть очень активным студентом, и тогда использовать свое время с максимальной, скажем так, результативностью у тебя точно получится, да? И вот каждое утро ты приходишь в свой класс и пытаешься вести конспекты, зубрить все прямо на занятии, а вокруг тебя другие студенты, твои же одноклассники. И часть из них это ребята из Китая, которые просто априори усваивают все чуть-чуть быстрее, и потому что у них уже вот эта вот выработанная результативность, работоспособность, а также потому что им выучить японский будет, скорее всего, легче, чем тебе, хотя бы из-за понимания иероглифической системы. Другая часть студентов может быть детьми, которые как раз-таки имели большую финансовую подушку, и у них нет необходимости где-то там подрабатывать. Я сказала дети, но на самом деле часто в языковых школах не только дети, но и взрослые занимаются, люди там и к 30 лет приезжают, для того, чтобы изменить свою жизнь. Но в любом случае, допустим. И вот ты сидишь на этих занятиях, рядом с тобой разного вида студенты, твои одноклассники, и у них есть либо фора в знаниях,
да, понимание иероглифической системы, либо фора во времени, которую они могут использовать для обучения, а ты как бы зажат рамками. И преподаватели, хоть и пытаются тебе активно помогать на занятиях, возможно, некоторые преподаватели добровольно даже помогают тебе после занятий, такое тоже есть в языковых школах, но тем не менее, да, даже после занятий времени у тебя нет, тебе нужно идти на подработку. Во время занятий преподаватели не могут ориентироваться только на себя, они вынуждены ориентироваться на темп всего класса, а следовательно, очень много материала тебе остается на самостоятельное обучение. И таким образом вы докатываетесь до конца первой четверти, в которой проводится, ну, такое небольшое тестирование по поводу вот всех вот этих знаний, которые ты, по идее, должен был получить за эту четверть. И оказывается, что у твоих одноклассников знаний оказалось больше, у тебя чуть меньше. Возможно, из-за того, что у тебя не было времени и финансов, и ты постоянно подрабатывал, ты даже не смог быстро вот в течение всей этой четверти освоить все то, что должен был. И тогда тебе предлагают решение этой проблемы. Остаться в том же самом классе на еще одну четверть для того, чтобы, ну уж точно освоить все эти базовые знания. И ты соглашаешься на это. Но продолжая учиться в этом классе, да, ты уже встречаешься с новыми одноклассниками, это снова новоприбывшие ребята, которые вот в первый свой поток пошли, да, а все твои остальные одногруппники, они уже на один класс выше, и они уже продолжают свое обучение японскому языку. И вы уже понимаете, какая проблема вытекает из первой проблемы, да? Когда у тебя не хватает финансов, и ты вынужден подрабатывать, невольно у тебя не хватает и времени. Ты не успеваешь учиться, у тебя нет возможностей, и об этой проблеме стоит думать, когда вы планируете какие-то свои дальнейшие действия в Японии, обучение и так далее. Язык — это не нечто абстрактное, это не какой-то креативный навык, который может там каждый человек рассматривать под своим углом. Это не что-то, что можно додумать или выдумать. Это конкретное понимание структуры языка, владение, скажем так, большой базой различных слов, фраз, выражений. Это постоянная практика. И если не заниматься вот этой постоянной практикой, запоминанием нового материала и повторением этого материала, освоить язык в короткие сроки, а короткий срок, ну, максимально короткий срок, это как минимум год, понимаете, да? Я имею в виду, что вот ты за год, ну, вообще не способен на самом деле выучить язык до уровня носителя. Мури. Impossible. Но за 1 год ты способен натренировать понимание языка так, чтобы ты мог говорить. Это да, говорить о том, что происходит с тобой, что ты чувствуешь, понимать быт, окружающую обстановку вокруг тебя, то есть и быть вообще как-то в контексте всего происходящего в мире. Это не тот уровень, на котором ты способен работать, это не уровень университета, это даже не уровень колледжа. Но некоторые люди с такими знаниями способны учиться в колледже, особенно когда у тебя есть деньги, и ты можешь просто оплачивать колледж, и вот платить, учить, платить, и вот, да. Но опять же, финансы, время, да, опять сталкиваемся с этими 2 проблемами, которые мы уже прошли. Но, да, возвращаемся к нашей истории. Ты же не дурак, да, ты специально выбирал подработку себе, на которой ты сможешь практиковать говорение на японском языке. И здесь ты молодец, потому что действительно один из самых эффективных способов выучить и начать говорить на языке — это вот оказаться в той среде, где вокруг тебя есть японцы, да, не просто сидеть в языковой школе и изредка говорить с преподавателем, а прям, ну, как бы работать с японцами, что-то с ними делать, о чем-то общаться. И ты для этого специально выбрал подработку, ну, предположим, в Комбине. Почему в Комбине? Да, это круглосуточный магазинчик. Потому что там можно выбирать смены вообще в любое время. У них есть и ночные смены, потому что это круглосуточные магазинчики. Более того, ночные смены даже оплачиваются больше. И подрабатывая вот так вот свою первую, вторую четверть в том же самом комбинчике, да, ты способен выучить какие-то определенные фразы на японском языке, которые ты постоянно проговариваешь, постоянно используешь, постоянно практикуешь. И, ну, в том числе у тебя есть столкновение с носителями языка, которые так необходимы для того, чтобы выучить язык. 1 дневная смена в Комбине приносит тебе примерно 1200 йен в час, а 1 ночная смена примерно вот около 1500 йен в час. Это не такие огромные деньги для того, чтобы выживать в Японии, все зависит от региона, но все-таки это
средние деньги для почасовой ставки, для подработки в Японии, поэтому в целом ты согласен на это, и ты согласен подрабатывать за такие деньги. В любом случае, без знания языка в Японии на какую-то более престижную подработку тебя не возьмут. Поэтому имеем, что имеем. Это лучше, чем работать где-нибудь в ресторане посудомойкой и зарабатывать, скорее всего, вообще самую минимальную оплату труда, которая только возможна, да, там, не знаю, 1100 йен в час. Тут хоть дневная смена 1200 и чуть больше, может быть, да. И вот ты работаешь, общаешься с японцами, какие-то фразы ты уже запомнил, твой уровень японского все-таки повысился, ты же можешь говорить, раньше ты даже говорить не был способен, но в какой-то момент ты сталкиваешься с новой проблемой, твои знания не растут. Проблема у тебя это возникает с одной стороны, потому что разница между абсолютным нулем и средним уровнем, а также средним уровнем и средним уровнем все-таки ощутима, да, когда ты ничего не знал, но тут ты уже говоришь, ты понимаешь, что ты растешь в своих навыках, а когда у тебя был средний уровень, и ты выучил буквально там какие-то определенные новые фразы, да, но так их и не применил, как-то слабо чувствуется, что у тебя идет какой-то прогресс, да, но и более того, да, основная проблема того, что твой уровень языка застопорился, да, она заключается в том, что в комбине все-таки ситуативность, да, ситуации, в которых ты разговариваешь, она ограничена, да, она ограничена фразами «нужен ли вам пакетик», она ограничена фразами «как вы будете оплачивать, по карте или наличкой», и хоть у тебя и происходят периодически какие-то, скажем так, неожиданные ситуации, когда к тебе обращается человек и просит какой-то помощи, и ты как сотрудник ему помогаешь. Но в этих ситуациях ты не всегда даже способен понять, что тебе сказали. Предположим, к тебе обратилась какая-нибудь японская опа-чан, и ты не понимаешь ее акцента, возможно, она вообще говорит на каком-нибудь там кансай-бен, либо еще как-нибудь, да, то есть у нее присутствуют в речи те фразы, которые ты не используешь даже в своем регионе, а возможно, она и говорит с тобой на вежливом японском языке, а ты еще этого даже не проходил и не можешь понять, что происходит, да. Поэтому, возможно, в этих ситуациях на помощь тебе даже приходят другие сотрудники. Но, тем не менее, да, с этой проблемой ты столкнулся, и ты сидишь и думаешь, что же ты будешь делать дальше, потому что время идет, деньги тратятся, деньги совсем минимально, но все-таки зарабатываются, а принимать решение нужно уже сейчас. И вот здесь мы можем говорить о проблеме номер 3. Когда ты работаешь сутки напролет, в том числе, когда ты работаешь в ночные смены, чтобы подзаработать чуть больше денег, ты сталкиваешься с потерей концентрации, с проблемами со здоровьем, с эмоциональным выгоранием и прочим. И чем дольше это тянется, да, там 1/4, полгода, год, тем хуже твое физическое и психологическое состояние. И, казалось бы, вот в конце всего вот этого года, да, когда ты отучился даже в какие-то новые классы, перешел и так далее, ты, должен быть рад, что ты продвинулся, да, ты уже не на нуле, но нет даже сил радоваться этому. И вот приходят каникулы, ты даешь себе обещание, что хотя бы на школьных вот этих вот каникулах ты точно будешь заниматься, да, но опять же, твое психологическое и физическое состояние не позволяют тебе действительно заниматься, ты просыпаешься, у тебя нет сил, ты снова идешь на работу, а без работы никак не выжить, да, то есть полностью отдохнуть у тебя все равно не получится. Ты не путешествуешь, потому что у тебя нет денег, средств, времени вообще на это все, да, ты не наслаждаешься своей жизнью в Японии, ты просто пашешь ради цели. Более того, в какой-то момент в твою голову может прийти какая-то гениальная мысль, я же могу больше подрабатывать, потому что, да, школы сейчас нет. И студенты, на самом деле, которые учатся в японских языковых школах, в обычные учебные дни, они, насколько я помню, ограничены по времени работой. Вроде до 28 рабочих часов можно работать в неделю, что делала и я. Я никогда даже не приближалась прям к порогу и никогда не выходила за этот порог. Тем не менее, на каникулах школа может дать письменное разрешение студенту о том, что он может чуть больше подрабатывать, потому что у них нет вот этих регулярных занятий, потому что это каникулы, это тоже разрешено законом. И вот в какой-то момент в твою гениальную голову приходит мысль, что можно же чуть больше денег заработать. Мы же хотим двигаться к нашей следующей цели, да, а наша следующая цель может быть
колледж, для колледжа тоже нужны деньги. Семья и так помогает тебе с жильем, она и так помогла внести деньги на обучение в школе, поэтому как бы надо стараться больше. И вот уже находясь в шаге от депрессии, ты решаешь работать еще больше для того, чтобы просто подзаработать. В таком состоянии ты доходишь до своего какого-то ключевого события. Да, у многих иностранцев это ключевое событие связано с необходимостью сдать экзамен для, например, поступления куда-то, для поиска рабочей визы, для получения тоже необходимость сдать экзамен, либо необходимость уже начать проходить собеседование для того, чтобы найти работу, да, и вот чем ближе это ключевое событие для тебя, тем больше ты понимаешь, что тебе чего-то не хватает. Не хватает знаний, не хватает связи, не хватает опыта или еще чего-то, да, и ты понимаешь, что ты как бы сам вогнал себя в немножко такое безвыходное положение. И на самом деле вот в этой ситуации развития событий может быть много. Худший из них это как бы не добиться ничего и вернуться на родину. И такое тоже очень часто встречается у ребят, когда они понимают, что они, ну, как бы так и не смогли найти работу, так и не смогли сдать экзамен, так и не смогли поступить. Это такое, к сожалению, происходит, особенно когда человек переоценивает свои силы. Другой вариант развития событий, у тебя все-таки получается, например, найти какую-то работу, возможно, не самыми лучшими условиями, но хоть что-то, да, чтобы получить первую рабочую визу, продлить свое пребывание и так далее, да. Либо, если мы говорим про кейс студента, твоя семья, например, все-таки помогает тебе доплатить какую-то сумму, и ты переходишь в колледж. Например, ты не сдал до конца экзамен все-таки, либо у тебя все равно что-то не получилось, но у тебя вот есть шанс поступить в колледж, потому что, ну, в колледжах во многих, ну, главное деньги заплатить, какие-то связи, если у школы с колледжами будут, а у многих языковых школ есть какие-то связи со колледжами, да, то, ну, тебя вот возьмут кривого, косого, с минимумом денег, но возьмут, если ты заплатишь, да, первые какие-то суммы. И, ну, твоя семья помогает тебе, ты сам сберег какие-то деньги финансово, да, у тебя есть заначка, и ты поступил вот в этот колледж. И ты просто выиграл время, потому что обучение в колледже тоже это время, это тоже деньги, и вот эта вот вся система, она просто так продолжается. Еще неопределенный срок, например, еще 2 года, пока ты учишься в колледже. Вот. Но дай бог, что за 2 года обучения в колледже ты, выигрывая вот это вот все время, ты все-таки смог наработать себе какой-то уровень и достиг своей цели, все-таки выучил как-то японский, получил визу, но это все равно было не только с помощью языковой школы, это все равно потребовало на самом деле намного больше затрат и финансовых, эмоциональных, и временных для того, чтобы достичь своей цели. И поэтому я всем ребятам, которые как-то хотят поехать в Японию, учиться, работать и так далее, рекомендую, да, перед вот этим вот большим скачком, большим рывком подготовиться. Не прыгайте сразу в карьер. Очень-очень много ребят прыгают сразу в карьер. То есть они накапливают эту минимальную сумму, да, для того, чтобы поехать. У них все получается, они наконец-то получают визу студента, а потом оказываются здесь и не понимают, что происходит. Нет знаний языка, они, возможно, даже подработку не могут найти. В нашем случае я говорила о том, что человек уже нашел подработку. А если ты не можешь найти подработку, потому что у тебя не хватает языковых навыков, такое тоже возможно, да. А если у тебя нет возможности даже оплатить всю языковую школу? Некоторые языковые школы предоставляют возможность оплатить только полгода, либо год, да, в зависимости от того, как вы там договоритесь. У меня была достаточно маленькая языковая школа, и я знаю, что по вот этим внутренним договоренностям ребята оплачивали полгода школу языковую, да, чтобы будут учиться. Но некоторые языковые школы просят оплату сразу за год, это большую какую-то сумму, да, и как бы, ну, здесь, ну, конечно, намного все сложнее. Поэтому до поездки своей готовьтесь, учите японский язык, но пытайтесь его добивать. То есть вам не хватит просто алфавита, вообще абсолютно точно нет. Старайтесь делать какие-то финансовые залежи вот до вот этой вашей поездки, потому что все-таки, когда есть заначка, это значит, что тебе не нужно пахать с утра до ночи, да, и ты можешь использовать свое время на изучение языка, на подготовку к собеседованию, на подготовку к каким-то экзаменам, если в университет поступаете, да, там нужны определенные еще экзамены сдавать по вашим направлениям. Готовьтесь, учитесь, и тогда у вас все будет нормально. Я, на самом деле, когда переехала в Японию, я сначала год
обучалась в университете японском по обмену, а потом еще год училась в языковой школе. У меня уже был средний уровень японского языка к тому моменту, но я просто хотела выиграть время. Мне нужно было найти нормальную работу. Я не хотела прям устраиваться куда-то там на какую-то, ну, скажем так, работу с минимальной оплатой труда. Я не хотела работать преподавателем английского языка для детишек в детских садиках, хотя у меня была уже эта возможность, и даже вот в руках вот этот Nightay, да, предложение о работе. Вот. Я не хотела работать администратором в отелях, хотя у меня тоже этот вариант уже был на руках, да, очень много рекрутинговых агентств помогают иностранцам в Японии трудоустроиться вот на такие позиции. Я хотела нормальную работу, связанную с моим образованием. Я уже была магистром, понимаете? Точнее, как я обучалась на последнем курсе магистратуры. У меня было высшее вот это образование, да, и магистратура. И еще бы я стала работать где-то в отеле. Было бы слишком обидно потратить уже полученное образование, да, вот на вот это вот, даже если бы я хотела таким образом закрепиться в другой стране. Поэтому я выбрала языковую школу, я год училась, я заканчивала магистратуру онлайн, хотя у меня изначально программа была не онлайн, просто я перешла на индивидуальный график. И я подрабатывала преподавателем английского языка для детишек. Я работала онлайн в это же время, да, и у меня было обучение в языковой школе. То есть, ну, как бы у меня full-time была занятость. И по ночам тоже. Еще я проходила собеседование в это время, а к собеседованию нужно подготавливаться. И я также подготавливаюсь к сдаче экзамена по японскому языку. Я хотела для получения визы, для поиска и нахождения своей идеальной работы, да, хотела сдать японский язык на максимум, да, я сдала на N2 и с этим уровнем нашла себе работу, вот, но как бы я не хотела с результатом более низкого уровня пытаться вот как-то искать работу, потому что это сложнее. Даже не то, что не хотела, это реально сложнее. Это всегда спрашивают во всяких разных компаниях, которые устраивают иностранцев, всегда спрашивают уровень японского языка. И чем выше у тебя уровень, тем выше шансы, что возьмут именно тебя. Вот, поэтому я выиграла время, и за этот год именно в языковой школе я по максимуму использовала свою страховку в Японии. Я в России так часто в больницу не ходила, как в Японии, потому что вот эта вот постоянная занятость, да, это отсутствие полноценного отдыха. И, наверное, я только периодически себя один там раз в неделю устраивала какой-то выходной. Оно привело к тому, что я и проблемы со здоровьем подхватила, да, и как бы жизнью не наслаждалась, и корона у меня была, и последствия от короны, и кожные высыпания и так далее, да. Это не то, что я вообще бы хотела кому-то пожелать, но я прекрасно понимаю, насколько активен может быть человек, когда у него есть цель перед глазами, и он вот чувствует, что он может прям рукой дотянуться до нее. Но даже я в этой ситуации была человеком, у которого уже была подготовка. Ну, то есть я не просто с нуля перебросила себя в языковую школу, в Японию и так далее. Я готовила, учила язык, и, ну, поэтому я понимала, что вот у меня реально есть какие-то шансы. А если бы я, наверное, этого не делала, я бы, переехав в Японию, осознала, что шансов у меня не так уж и много. И это то разочарование, которое я слышу от достаточно многих иностранцев, которые как бы вертятся вокруг меня и ищут работу. Потому что это тяжело. Вот, но я желаю вам самого наилучшего. Я надеюсь, что вам понравилось это видео, что вам было интересно, что вы визуализировали какое-то свое будущее. Я не знаю, кто вы, студент, который уже отучился в языковой школе, который только хочет это сделать, или, может, родитель, который хочет отправить ребенка, да, для обучения. Но я надеюсь, что вот эта вот история дала вам понять самый негативный вариант, это даже на самом деле не самый негативный, это близко к самому негативному, но все-таки вариант развития событий, да, и чтобы это не произошло, просто готовьтесь. Финансово, морально, эмоционально, в том числе и знания. Это очень-очень-очень важно. Чем раньше вы начнете свою подготовку, тем легче вам будет в дальнейшем и в будущем. Ну и на этом у меня все. Вы были на канале Типичный креативщик. Миты коридори готов. И не забудьте посмотреть мои видео из поездок по Японии. Я надеюсь, что вам что-то там понравится. Там обязательно будет что-то интересное. Бай-бай!